Херсон скоро відзначатиме свій день народження. 17 вересня нашому місту виповниться 238 років. Цього разу організатори обіцяють абсолютно новий формат святкування і запевняють, що такого херсонці ще не бачили. Та як хочуть відзначати іменини Херсона самі жителі міста своїми пропозиціями, вони поділилися із нашою знімальною групою. В першу чергу, будь-концерт нормальної групи а, наскільки на... це можливо. А на наприклад, наприклад, «Металіка». Диперпл, что-нибудь из этой оперы. Салют, чтобы чтоб люди немножко повеселели, хотя бы от бытовухи. Знаете, вот это как в Америке, такие праздники иногда бывают уматывают. там, где люди куча крашек кидаются. Ну, вот что-то типа такого примерно. На фонтане, там, где-то здесь, на площади вот этой. Чтобы было так много-много всего. Ну, так, чтобы все можно было купить, что я хочу. Чтобы приятно было, чтобы город был чистый. Ну, учитывая сейчас... Какая у нас обстановка, я думаю, по нужно праздновать. Без излишеств. Но чтобы было интересно на любой возраст, и старшему, и младшему. Можно какой-то концерт, можно какие-то, не знаю, празднования, что-то веселое, чтобы было. Флешмоб хотя бы для начала. Возможно, какие-то развлекательные семейные программы было бы интересно. Какие-то спортивные праздники для детей и взрослых. Я, например, хотела бы, чтобы... Вообще, к Дню городу подготовили, чтобы город был чистый, э, чтобы людям было приятно себя, комфортно чувствовать. Ну, мне бы хотелось, чтобы если молодежь будет, чтобы их покатали по Днепру, потому что скоро осень, уже не будет ничего другого. Поэтому я так хотела бы. Для молодежи надо побольше, заинтересовать молодежь надо. Если все-таки интересно, что в Херсоне сейчас происходит, для нее э, побольше молодежных выступов, чтобы они принимали участие в них. Вот это мне нравится.